Будь ты проклят, фашистская сука! Воевать — это дело мужчин. Я смотрел ваши зверства без звука. Ничего, мы вам отомстим. Не забудем солдат своих бравых, коих в плен вы решили не брать. У российских солдат свои нравы. Безоружных не убивать. Будь ты проклят, фашистская гнида! Задавить тебя, задавить! Это наша отныне обида, и за это придем мы спросить. За глумление над матерями, от которых на сердце печаль. Не простят вам теперь россияне, нам отныне вас больше не жаль.